Добрейший вечер. Сегодня снова div1 контест, поэтому сегодня снова с вами я. Сегодня был довольно утомительный день, тем не менее я решил не пропускать контест. Как получится, так его и напишу. Но надеюсь, что хорошо. На этот раунд зарегистрировалось много интересных личностей. Но вот видно, что раунд скучный не будет. С многими из этих людей я соревновался в те или иные моменты. Посоревнуюсь с ними и сегодня. Тут какая-то полудописанная задача, давайте ее сотрем. Это вообще позор. Как можно было так написать два счетчика, чтобы у них были разные показания? Сегодня действительно был сложный день. Вот сейчас у меня 22:35, а встал я сегодня в 1:30 утра. То есть я на ногах уже очень много, уже 21 час на ногах. И, видимо, буду на ногах суммарно сутки. То есть лягу позже, чем встал. Что ж, поехали. Тогда прямоугольник вот такой вот. Спрашивается, верно ли, что можно так раскрасить. Давайте как-нибудь решим эту замечательную задачу. Что там надо считать? Сначала надо считать число тестов. Дальше каждый тест – это НМК. И что мы хотим? Мы хотим так раскрасить эту картину, чтобы у каждой клетки было не меньше 3 тороидных соседей того же цвета. Ну хорошо, значит, заметим, что на самом деле мы обязаны в каждом столбце, в каждой строке иметь по клеточке отмеченной. Потому что если это не так, то мы точно проиграем. Либо в том, либо в том.
Вот, то есть на самом деле нас интересуют только те ашки, которые, видимо, которые хотя бы дважды минимум из НМ. Те, которые хотя бы дважды минимум из МН. Что-то опять сложные задачи опять на ашке. Они на ашке стали давать сложные задачи. Ну хорошо, значит, если найдется ашка, которая хотя бы NM, то мы точно выиграли. Выиграли ли мы еще когда-нибудь? Вопрос не из легких. На самом деле я скажу так. Если у какой-то клетки есть два соседа одного цвета, то должен быть... То она сама должна быть того же цвета. Потому что иначе она точно не может быть тороидной. Правильно? Это означает, что у нас раскраска, она такая очень замкнутая. Ну, то есть, короче, на самом деле у нас либо все столбцы монохромные, либо все строки монохромные. Ну, давайте вот просто рассмотрим эти два случая. Итак, давайте сначала пробуем красить монохромно столбцы. Да, значит, тогда у нас cols становится плюс равно аит делить на n. Давайте так, значит, мы можем вот так вот сделать, и если c хотя бы два, то мы говорим, что cols плюс равно c. Ну вот, дальше мы говорим int r равно аит делить на m. Если r хотя бы тоже 2, то rows плюс равно r. Вот. Что хочется сказать? Хочется сказать, что если calls хотя бы m или rows хотя бы n, то выведи, пожалуйста, что там, yes, видимо. А иначе no. Но там любая. Давайте так выведем, как попросили. Были инциденты, когда неправильный регистр портил решение. Вот, но это неправильно, потому что на самом деле, если у нас нечетный размер поля, то нужно хотя бы раз, что было хотя бы 3. Вот что нам нужно. Давайте так сделаем. Значит, что такое odds? Это значит, что у нас все хорошо с нечетностью. Значит, если m процент 2 равно нулю, то у нас все хорошо с нечетностью уже сразу автоматически, и ничего не надо чинить. С рядами, если n делится на 2. Вот. Вот, тогда, если c хотя бы 3, тогда у нас все хорошо с отцом. А если у нас r хотя бы 3, то у нас точно все хорошо с ODR. Ну и давайте
так сделаем. Значит, если calls больше, чем m, то odds равно true. Если rows больше, чем n, то order равно true. Но дальше надо, чтобы calls был хотя бы m и был верен odds, или rows должен быть хотя бы n и должен быть верен order. Тогда yes, иначе no. Давайте посмотрим, какой у нас ответ. Yes, no, yes, yes, no, no. Неправильно. Значит, что получилось? 12, 9, 8 должен быть no. И в чем проблема? Я понял, в чем проблема. Проблема в том, что это неверно. Вот это вообще не надо. Нет, точнее так. Да, короче, вот сейчас я поправил, и теперь правильно. Так, идем дальше. А что тормозим? Ладно. Уже сдали Ешку кто-то? Видимо, Баян какой-то. А кто сдал? Что происходит вообще? Понятно. Видимо, она была в китайских архивах. Ну, такое уже бывало. Давайте по порядку решать. Мы люди простые. Ладно, давайте прочитаем Ешку. Даны два массива целых чисел. Да понятно, то, что они сдали ее за столько времени, означает, что они ее скопировали из готового места. Задача... Я даже думаю, что раунд могут сделать не рейтинговым из-за того, что задача Баян. В этот день центр дождя будет располагаться в точке x и t, а интенсивность дождя будет равна p и t. Ну, понятно, что происходит. Дождь вот по такой модульной, не модульной, так как функция крышечка. Значит, у нас есть вот такая вот странная функция. И спрашивается, верно ли, что есть точка, в которой g и t больше, чем m воды. И мы можем отменить дождь. Мы хотим понять, что нам даст отмена дождя.
понимаю. Ничего не понимаю абсолютно. Ну, давайте глянем цешку. На всякий случай. Нам дано n. Найдите число троек. Таких, что числа ксоры образуют сторону невыраженного треугольника. Ну, тут надо, кстати говоря, порисовать, скорее всего. Это еще что такое? Как это убрать? Давайте подумаем. У нас есть А ксор Б, Б ксор С и А ксор С. И мы хотим, чтобы, ну, допустим, давайте с вот этим разберемся. Это как можно сделать вообще? Значит, заметьте, во-первых, что если какой-то бит присутствует сразу во всех трех числах, то можно его выкинуть. Правильно? Да, давайте выкинем все биты, которые присутствуют сразу во всех трех числах. Тогда теперь посмотрим в том, что осталось на самый старший бит. Ладно, неважно. Значит, я хочу вот это. Правильно? А как это может быть не так вообще? В чем проблема? А это может быть не так. Но давайте какую-нибудь таблицу истинности сделаем. Что у нас есть? А, Б, С. А тут мы делаем, давайте, А ксор Б плюс Б ксор С. Тут мы делаем А ксор С. Хорошо. Давайте построим таблицу истинности. Поехали. Значит, если нули, то понятно, что тут все нули и все скучно. Значит, АБЦ. Да, в таком случае вот эти два разных, поэтому здесь единица, но и здесь единица. Дальше. Пшка. Если пшка единичка, то здесь вообще будет 2. А здесь будет 0. Дальше. Вообще мы можем ксорить все числа, так что можно считать, что на каждом бите максимум одна единичка. Вот можно так считать. То есть на самом деле достаточно рассмотреть вот только вот 4 строки. Вот эту, вот эту, вот эту, вот эту. Хорошо, если только на ашке, то здесь единичка и здесь единичка. Тогда как вообще может быть то, о чем мы говорим? А, невыраженного треугольника. То есть нам не нравится. Нам хочется, чтобы хотя бы раз произошло вот это. Понятно? Нам очень нужно, чтобы хотя бы раз произошло вот это. Что это такое? То есть нам обязательно нужно, чтобы в каждом числе был хотя бы один уникальный бит. Понятно? То есть мы все проксориваем. Нам нужно, чтобы каждое число имело бит, который отличается от двух других чисел. Вот что нам нужно. Да, вот такие тройки чисел нас и просят. Такие тройки чисел, чтобы в каждом из чисел был хотя бы один бит, который отличается от двух других. Хорошо. А как может быть не так? Давайте посчитаем число способов сделать так, чтобы было не так, как мы сейчас говорим. В таком случае, допустим, число А не имеет ничего уникального. Да, вообще,
Да, вот давайте допустим, что у нас число А не имеет ничего уникального. Давайте вот обозначим число способов, когда А не имеет ничего уникального через А большое. Тогда у нас вот есть только плохих случаев. Но они пересекаются. Вот что, если и А не имеет ничего уникального, и Б не имеет ничего уникального? Я утверждаю, что тогда А равно Б, потому что если А и Б отличаются хотя бы в одном бите, ну, допустим, здесь 1, а здесь 0, тогда если в C-шке здесь 1, тогда Б уникальная, а если здесь 0, то А уникальная. Поэтому в любом случае А и Б обязаны будут быть равны. Хорошо. А если А и Б равны, да, давайте тогда вычтем те случаи, когда А и Б равны, это, допустим, D минус E минус F. И дальше, наконец, надо будет прибавить, на самом деле, те случаи, когда все три равны. Все, на самом деле. Значит, это мы знаем, это n плюс 1. Давайте теперь посчитаем вот эти способы. Вот как сделать так, чтобы А и Б были равны? А там же тупо от 0 до n включительно. Да. Как сделать так, чтобы А и Б были равны? Это надо n плюс 1 в квадрате. Мы А и Б выбираем, и С выбираем. И тут тоже n плюс 1 в квадрате. И тут тоже n плюс 1 в квадрате. Итого, на самом деле, получается, что ответ, ну, понятно какой. То есть 3А, потому что А, Б и С на самом деле одинаковые, минус n плюс 1 умножить на что? Значит, здесь трижды n плюс 1, но один раз вычли единичку. То есть 3n плюс 2, я так понимаю. Вот такой ответ. И осталось найти А просто, и мы выиграем. Хорошо, значит, сколько способов сделать такое А, сделать такую тройку АБЦ, чтобы А было не уникальным? Понятно? Ну, на самом деле ответ будет такой. n плюс 1 в кубе минус вот все вот это. На самом деле такой ответ. Сколько способов сделать А таким, чтобы оно было не уникальным? Это надо сделать так, чтобы если B отличается от C, короче, надо, чтобы вот если B равно C в каком-то бите, B и T равно C и T, тогда А и T тоже равно тому же самому. Понятно? Вот что нужно посчитать. Число способов так. Отобрать три числа, чтобы если B и T равно C и T, то А и T тоже там равнялось. Ну, это даже, наверное, не очень хитрое дело. Давайте подумаем, как это посчитать. Во-первых, давайте посчитаем число способов, когда вот перед нами открыты все дороги, грубо говоря. Что такое открыты все дороги? Означает, что... Ну, давайте пока считать, что n равно степени двойки просто. Даже вот так вот. То есть у нас все варианты открыты от 0,0,0 до 1,1,1. Да, в таком случае мы должны выбрать множество. Давайте первым делом выберем то множество, в котором b равно c и t. Окей? Сколько таких множеств? Таких множеств c из k. Ну, давайте вот выберем какой-то размер по t. Значит, допустим, у нас ровно t мест, и у нас сумма от 0 до k. У нас ровно t мест, где b равно c и t. Да? После этого мы на этих местах выбираем, чему будет равно вот это b и c и аналоги, и кроме того еще и t. Да, то есть это будет 2 в t. Хорошо, теперь давайте посчитаем, что происходит на остальных местах. На остальных местах надо выбрать А и Т. Это можно столькими свойствами сделать. И Б и Т. А С и Т автоматически посчитается. Хорошо, итого что у нас получилось? Сумма С из К по Т 2 в 2К минус Т.
Окей. Хорошо. Давайте t начнет бежать теперь не от нуля до k, а от k до нуля. То есть в обратную сторону. Это все еще c из k по t. Но теперь у нас t заменилось на k минус t. Тут будет написано 2 в степени... А здесь написано теперь минус k и плюс t. Значит, здесь написано k плюс t. Но это просто равно 2 в k на c из k по t на 2 в t. Это на самом деле просто 3 в степени k. Того 6 в k. Я думаю, это даже не удивительно, потому что нам просто единственное, что нужно избежать, это вот этого случая и вот этого случая. Так что неудивительно, что 6 в k получилось. Хорошо. Таким образом, мы посчитали, когда у нас нет никаких ограничений. Да, то есть когда у нас... Здесь может быть что угодно от минимума до максимума. Но на самом деле из-за того, что у нас есть n, да, давайте выделим из n максимальную степень двойки. 2 в k плюс q какой-нибудь. Вот тогда у нас ответ вот этот получился. Но теперь нам нужно еще добавить случай, когда одно из чисел содержит единицу. Вот эту старшую. Правильно? Да, то есть мы считаем, чему равно f от n. Мы посчитали, что это f от 2 в k, да, которое равно 6 в k. И плюс еще что-то, когда вот есть единичка. Давайте подумаем, что возможно. Что там вообще возможно? Значит, ну давайте вот, допустим, А, Б, С. Я напомню, что мы хотим, чтобы А не отличалась от Б и С. Правильно? Что тогда у нас происходит? Значит, либо мы ставим тут все 3 единицы, давайте так поставим вопрос. Что это тогда будет? Это будет просто f от q. А f от q мы посчитаем рекурсивно. Хорошо. Этот случай рассмотрели. Дальше сложнее, потому что мы предполагаем, что здесь, допустим, стоит 0. Но на самом деле, еще раз, вот если здесь 2 единицы, если здесь все 3 нуля, то мы разобрались. Это очевидно. Это просто f от 2 в k. Дальше, если здесь стоит 3 единицы, то это f от q. Еще есть два таких варианта. 1, 0, 1 и 1, 1, 0. Еще есть 0, 0, 1 и 0, 1, 0. Значит, это странные штуки. Что в них странного? В них странного то, что значит, число А может быть каким угодно. Давайте, допустим, вот этот случай рассмотрим. А может быть каким угодно, Б может быть тоже каким угодно, а вот С может быть только не больше, чем Q. Да, и это странно. Это вообще странная штука. Это вообще странная штука. Да, это вообще странная штука. А может быть каким угодно, Б может быть каким угодно, а С может быть только не больше, чем Q. Хорошо, что делать в такой ситуации? Ну, допустим, вот самая старшая единичка находится где-нибудь здесь, я не знаю. Да, давайте вот следить за самой старшей единичкой. Вот она здесь, а левее точно будут нули. Вот тут вообще точно никуда не деться. Вот здесь точно будут нули. Да, значит, что тогда нам остается? Либо А и Б будут тут равны, да,
Значит, тут что угодно вообще у них, а и b. Значит, тут либо а и b вообще равны. Я понял, что имеется в виду. Это надо динамикой делать. Это надо динамикой делать. Давайте вот просто все обозначим. Значит, или нет. Или да. Да, давайте сделаем просто по-честному. Значит, у нас есть несколько функций. Да, значит, во-первых, несколько последовательностей. Значит, во-первых, есть да, fkt. Это когда все числа а, б, с, они не больше, чем вот последние k битов числа n. Да? Хорошо, дальше. жкт. Это когда числа, ну, давайте, допустим, а и b, они не больше, чем n, а c просто не больше, чем 2 в кт минус 1. Дальше hkt. Это когда а и b значит, это когда а не больше, чем вот это дело, а не больше, чем вот это дело, а b и c не больше, чем 2 в кт минус 1. Значит, lkt. Это когда b и c не больше, чем вот эта штука, а не больше, чем 2 в кт минус 1. Дальше, что еще есть? мкт. Ну, давайте не будем использовать те буквы, которые у нас уже были. pkt. Это когда b не больше, чем вот это, а и c не больше, чем 2 в кт минус 1. И, наконец, qkt. Это когда все три не больше, чем 2 в кт минус 1. Нам нужно их просто посчитать. И все. Давайте их посчитаем. Значит, это можно делать рекурсивно. Давайте, во-первых, qkt. qkt, как мы поняли, это 6 в кт. Дальше давайте p в кт, допустим, посчитаем. Да? Еще раз, p в кт. Это когда b не больше, чем... Так неприятно, конечно, но давайте... Ладно, давайте вот просто это все аккуратно перебьем, и все будет хорошо. Что там еще раз происходит? Там мультитест вообще? Нет, там одна строка дана, и все. И что про нее известно? Она строго меньше нуля и строго не больше, чем 2 катный. Ну хорошо. Давайте мы будем считать. Сейчас скажу. Значит, у нас всегда есть, собственно, эти инты дурацкие. FGH, LPQ. Изначально они чему-то равны. Вот когда у нас все длины 0, очевидно, что у нас один способ все сделать. Это просто взять числа равны нулю. Хорошо, и мы теперь перебираем цифры.
Ну, давайте так, значит. Если S и T... Давайте так. Давайте я просто найду ffgg hh ll pp qq, а потом мы в конце скажем, что f равно ff, g равно gg, h равно h, l равно ll. Кстати, вот это отвратительно, то, что я сейчас тут сделал. Давайте тут 3 раза r сделаем, чтобы от греха подальше. p равно pp, q равно qq. А в конце мы выводим, собственно, кого выводим? F. И у нас ответ считается по модулю вот этому, m. Давайте. Значит, если s и t равно нулю, то что мы делаем? Хорошо, допустим, s и t равно нулю. Ой. Значит, во-первых, давайте вот сразу разберемся с q. Q всегда просто. Q это просто... Я даже могу q вне штуки посчитать. Q это прод q на 6 по модулю m. Тут вообще никаких вопросов нет. Хорошо, давайте теперь про остальные подумаем. Вот, допустим, p. Можно ли посчитать p? Значит, что такое p? Значит, что у нас вот число b не больше, чем вот это вот странное n, да, и мы знаем, что оно начинается с нуля. А и c любые вообще. Значит, мы обязаны взять b равно нулю, попросту. А что мы можем сказать про и c? Мы знаем, что мы... Там какие могут быть варианты? Давайте. И c. Значит, мы можем взять либо 0, 0, либо 0, 1, либо 1, 1. Вот что мы можем взять. Мы ничего другого взять не можем. То есть просто на самом деле умножится число вариантов на 3, а потом у нас будет абсолютно то же самое, что и было. То есть давайте посмотрим. Мы можем сказать, что pp это прод p на 3 по модулю m. Окей. Давайте попробуем тогда сразу с единицей, чтобы мы не путались со случаями. Хорошо, если у нас еще возможна единица. Тогда либо мы выбираем единицу, тогда опять же здесь будет 3 варианта, да, только они будут инвертированные. У нас опять будет 3 варианта. Значит, pp равно снова прод p3m. Но это если мы взяли в качестве b единичку. Но мы еще могли в качестве b взять нолик. Если мы в качестве b взяли нолик, то здесь будет еще все варианты из q. То есть на самом деле здесь будет сумма p и q по модулю m. Все, мы разобрались с p-шкой. Осталось разобраться еще с 4 переменными, и все будет замечательно. Хорошо, l-ка. Что у нас происходит с l-кой? Значит, l-ка это когда у нас b и c не больше, чем n, а любое. Правильно? Хорошо. Давайте опять же, вот допустим, у нас это равно нулю. Первая цифра n. В таком случае мы обязаны у а тоже взять 0. И поэтому просто будет LLL равно L. И все. Тут оно просто сдвинется на единицу. Хорошо. Если же там единица, то у нас есть уже много вариантов. Да? Давайте разберем, какие варианты. Значит, во-первых, мы могли в качестве А взять единицу, в качестве Б взять единицу, в качестве С взять единицу. Да, тогда у нас получается L просто. Пока что. Хорошо, давайте попробуем в качестве А взять единицу, в качестве Б взять 0, а в качестве С взять единицу. Тогда это будет ровно то, что происходит в случае pp.
И кроме того, оно еще может быть наоборот. Это тоже в случае pp. То есть надо еще взять L и дважды pp. Я даже не знаю. Давайте, ладно, удвоим. Хорошо. Это если а равно единице, других вариантов, короче, нету с ашкой. Хорошо, теперь допустим, что а равно нулю. Тогда, опять же, b и c мы не можем взять оба единицами. Допустим, мы b и c взяли оба нулями. В таком случае теперь все три полностью свободны. А раз они полностью свободны, то сейчас, раз они полностью свободны, то это просто я прибавил q. То есть мы на самом деле здесь пишем LQM. Хорошо. Дальше мы могли попробовать взять здесь 0. Здесь взять 1, 0. И могли еще вот так. Тогда, опять же, это будет p-шка просто дважды. Потому что у нас одна штука освободилась от ограничения, другая не освободилась. То есть, на самом деле, здесь будет вот так. Все, разобрались с целькой. Дальше. Ашка. Что такое аш? H – это когда А не больше, чем N, а B и C любые. Давайте. А не больше, чем N, а B и C любые. Тогда что у нас происходит? То есть, допустим, у нас первая цифра 0. Мы обязаны взять в качестве А нолик. Тогда мы обязаны в качестве B и C взять что-то из этого. И все. Больше у нас нет ограничений. То есть здесь получается HH равно prod H на 3 по модулю M. И здесь, как всегда, опять же, то же самое. То есть если мы в случае, когда у нас обе штуки разрешены, мы возьмем тут единицу, то тогда у нас ограничение на А останется, а здесь будет три варианта. Но вот если мы на А возьмем нолик, то появляется полная свобода у нас появляется. И надо единственное, что взять, короче, тут полную свободу надо еще добавить. А это у нас HQ по модулю. Все. Поехали дальше. Осталось совсем чуть-чуть. G – это когда А и Б не больше, чем N. А С – любое. Ну хорошо. Значит, допустим сначала, что у нас начинается с нуля. А и Б. S начинается с нуля. Тогда мы А и Б обязаны взять нулями. Что мы обязаны взять с С? С вообще любое. Мы можем взять либо 0, либо 1. То есть G будет равно проду G2 по модулю M. Но в этом случае все будет по-другому, потому что, опять же, вот если мы взяли две единицы, то с C-шкой все понятно. А допустим, мы не взяли две единицы. Допустим, мы взяли здесь 1, здесь 0. Еще могли взять 0,1, и еще могли взять 0,0. Тогда что мы могли взять с C-шкой? Значит, давайте тут сначала разберемся. Тут мы могли взять только 0. Ой, наоборот, только единицу. И тогда получается, что у нас... Ну, а здесь тоже, короче, просто однозначно понятно, что мы берем здесь 0. То есть у нас будет один раз, когда у нас ограничение только на А, и один раз, когда у нас ограничение только на Б. Это у нас как обозначается? Это, видимо, у нас L и P. Я забыл, кстати говоря, как они у нас обозначаются. Как у нас обозначается, когда у нас ограничение только на одну штуку?
Вот h — это ограничение только на А, и P, когда ограничение только на B. А L, кстати, на 2 ограничения. H и P у нас получилось. То есть мы берем сумму H и P по модулю M. И вот эти два товарища, это вот эти две штуки. Еще у нас есть вот это. И здесь мы можем взять любое C, и у нас просто больше нет ограничений. То есть на самом деле здесь еще берется prod от Q на 2 по модулю M. И дальше все надо поскладывать. Значит, давайте, во-первых, сложим вот эти две штуки. И, во-вторых, сложим вот эти две штуки. Окей. И, наконец, осталось f-ку посчитать. С f-кой будет самое сложное. Значит, если мы начинаем все с нуля, то мы все обязаны просто взять 0. Правильно? Мы все обязаны просто взять 0. Ничего тут не поделаешь. Ой. То есть получается, что ff равно f. Но давайте разбирать еще случаи. Хорошо, допустим, мы взяли... Тут вообще полный кавардак будет. Допустим, мы взяли 0, 0, 1 или 0, 1, 0. Тогда у нас теперь 2 раза появилась свобода на А и на С и ограничение на Б. Как у нас обозначается ограничение на Б? Оно обозначается, по-моему, P-шкой. P-шкой же. Ограничение на B обозначается P-шкой, правильно? Да. То есть у нас нашлось две P-шки. Здесь две P-шки. Давайте напишем. Сумма F и prod P на 2 на M. Дальше. Это когда 0, но еще бывает единица. И тут тогда будет 2 единицы, либо 1, 0, либо 0, 1. Кстати говоря, наврал. Вот это как раз это и было вот F. То есть я разобрал вот этот случай, сейчас и вот этот случай разобрал. Значит, что происходит, когда 3 нуля? После этого у нас происходит полная свобода. То есть это F плюс Q по модулю M. Осталось с этим разобраться. Что у нас здесь произошло? У нас здесь А будет ограничено, и у нас будет ограничен кто-то из B и C. Значит, когда, как у нас обозначается, когда А ограничено и кто-то из B и C ограничен. А и B ограничены, короче. А и B ограничено — это G. То есть просто добавится еще дважды G. И здесь я неправильно посчитал. На самом деле должна быть другая формула. Сейчас я ее напишу. Я столько времени потратил, кстати говоря. Я, скорее всего, сейчас проиграю контест. Итого, на самом деле здесь будет следующее. Здесь будет разность. Значит, сначала мы берем PowMod. PowMod мы берем n плюс 1 по модулю m. Дальше из этого надо вычесть вот эту странную штуку. Тут тоже будет разность по модулю m. Значит, первая штука — это просто произведение f на 3 по модулю m. А вторая штука — это произведение n плюс 1 и 3 на n плюс 2 по модулю m. Кажется, я все правильно написал. Давайте запишем уже сразу.
Так, погнали. Что-то очень жалкое зрелище, честно говоря. Давайте посмотрим, чему равно f. f равно 102. И 102 это на самом деле очень много, правильно? Давайте как-нибудь более простые вещи сделаем. Давайте сделаем 1 для начала. Когда 1, у нас ответ 0. Ну, неудивительно. Давайте теперь сделаем 1, 0. Тоже 0. И это тоже неудивительно. И это... А, вот тут уже неправильный ответ. Смотрите-ка. На 11 получился неправильный ответ. Значит, для начала все способы равны единице. Я хочу посчитать число способов сделать так, чтобы... единица была особенная. Значит, они сразу все стали шестерками. Это вообще нормально или не очень? Здесь единица написана. Это означает, что... Ну, короче, понятно. Они просто оказались все не больше, чем 1, а потом они окажутся все не больше, чем 1, 1. То есть 36. Да, это я не удивлен. А вот чему я удивлен, так тому, что потом ответ получился абсолютно неверный. А, я понял. Я считаю не n плюс 1. Я должен посчитать вот в качестве m здесь должно быть вообще x плюс 1. То есть, на самом деле... Так, давайте вообще... Вот мы посчитаем x, это вот n плюс 1. Тогда здесь написано x, здесь написано x, а здесь должно быть написано 3x минус 1. Вот. Надо посчитать x. Ну, давайте просто x будем считать тоже в этой штуке страшной. Да, то есть мы считаем степень двойки нашу. Вот она равна изначальной единице. Если она 1, то мы говорим, что x... Давайте x еще тоже значительно равно единице. X равно сумме x и степени двойки по модулю m. А дальше мы тут говорим, что степень двойки равно сумме степени двойки и степени двойки по модулю m. Погнали. Опять считаем 1. Ответ 0. Дальше 10. Ответ 0. Теперь 11 должен быть тоже ответ 0. Дальше 100. И дальше уже ответ должен быть типа 6. Да, потому что можно быть 100, 10 и 1. 6 способами. Теперь давайте 101. Должно быть уже 12. 12. Теперь вот это. Должно быть 780. Но мне даже хочется в чудо верить теперь. 14, 14, 277, 53. Все идеально, ребят. Заливаем. Конечно, я протрахался задачи полчаса. А, не полчаса. 44 минуты, но зато сдал. Так, что мне теперь рекомендуется сделать? Пешку сдать.
36 человек сдали Е, вы понимаете? Это просто позорный раунд. Никто не угонится за теми, кто решил Е. Никто не угонится за теми, кто решил Е. Давайте бэшку быстро решим, чтобы мы не тупили. Итак, еще раз. У нас следующий сетап. У нас есть некоторая функция кусочно-линейная. И нужно понять, верно ли, что затопление не случится. Хорошо. Что такое затопление не случится? Это означает, что везде М-ка. Значит, если мы найдем такой момент, что затопление случилось, то мы просто... Давайте изначально считать, что у нас всегда затопление произойдет. Наоборот, давайте считать, что у нас никогда затопление не происходит. Потом мы переберем все дни и в каждый день попробуем понять, правда ли, так, давайте подумаем. Меня интересует. Вот давайте попробуем такую гипотезу проверить. Верно ли, что если затопление случилось, то в частности затопление тут случилось? Или неправда? Вообще-то неправда. Очевидно, что это может быть просто какой-то крошечный тень. Давайте так. Давайте просто идти по этой функции слева направо. И каждый раз мы будем хранить все наши слагаемые. То есть просто в тупую, давайте пока что в тупую сохранить все наши слагаемые. Да, тогда что нам нужно уяснить? Сейчас. Давайте так. Первым делом давайте найдем просто эту функцию. Вот что я хочу. Давайте первым делом найдем эту функцию. Хорошо? Хорошо. Допустим, мы ее просто тупо нашли. В каждой точке знаем значение. Что теперь? Теперь мы просто спрашиваем обратно. Верно ли, что если вычесть, то будет отменено затопление? Для этого давайте вычтем из всей штуки m. Да, нам надо, чтобы строго больше, чем m. Да. Теперь у нас получается функция, которая иногда чуть больше нуля оказывается. И спрашивается, верно ли, что если отменить затопление в этой точке, то все будет хорошо. Как это понять? По сути, это просто прибавить линейную функцию на этой штуке, прибавить линейную функцию на этой штуке и понять минимум. Правильно? Да. А это делается очень легко. Это делается просто 3 деревьями отрезков.
Погнали. Мы это сейчас все быстро решим. Это очень простая задача, на самом деле. Значит, что там надо? Тестовые данные. Сейчас. Все нормально. Поехали. Значит, давайте считать, что у нас изначально вообще не было затопления. Так, как бы это так сделать? Сейчас я секунду пойму. Как-нибудь сделаем уже. Так, погнали. Считываем NM. Дальше мы считываем положение центра и интенсивность дождя в этот день. А M это типа... Ладно. Положение центра и интенсивность дождя в этот день. А тиксы... Тиксы... Господи, что ж так мерзко? Это просто мерзость. Как же они такие гадкие задачи делают? Это же просто ужас. Значит, давайте спланируем, что же я хочу сделать тогда. Давайте еще раз. Вот. По сути, вот такая задача. Прибавить линейную функцию на отрезке и найти минимум на отрезке. Значит, как прибавлять линейную функцию на отрезке? Обычно очень просто. Просто берут... Как прибавлять линейную функцию на отрезке? Просто берут и хранят отдельно k и b. Отдельно кашки и бэшки. Тогда это очень просто. В чем проблема? Проблема будет после этого в том, что я хочу минимум на отрезке. Как мне найти минимум на отрезке? По идее, я его просто храню. Проблема лишь в том, небольшая, что когда я прибавляю вот такую линейную функцию, все летит к чертовой бабушке. Да, каким образом оно летит к чертовой бабушке? Таким. Таким образом оно летит к чертовой бабушке. Вот я прибавляю линейную функцию, и я уже не знаю, где минимумы, потому что они все поехали. Хорошо, давайте сделаем неявное дерево, и все будет хорошо. Это... Да что ж такое-то? Опять уронил стилус. Так. У нас есть структура деревоотрезков. Значит, что мы храним? Мы храним указатель на левого, на правого ребенка. Что мы еще храним? Ну или как хотите, можно, да, так как мы сделали. Пофигу. Что мы еще храним? Мы храним
Мы храним в этой штуке, собственно, некоторую линейную функцию, не правда ли? Давайте пока что хранить линейную функцию. Итак, храним некоторую линейную функцию. А еще надо хранить, видимо, то, что надо пушить вниз. Да, то есть мы храним еще то, что надо пушить. То есть ПК и ПБ. То есть это пушбэк. Ну а что ж поделать? Так, хорошо, мы это все храним. Да. Давайте пока что так и жить. Ладно. Поехали. Значит, что мы хотим уметь? Во-первых, мы хотим уметь прибавлять линейную функцию на отрезке. Значит, это у нас что? Это у нас void add ll fk и ll fb. И это не все. Надо еще знать. Вообще, давайте. Ну ладно, неважно. Начало отрезка. Конец отрезка. Начало вершины и конец вершины. Вот так вот. Поехали. Значит, первым делом давайте напишем теперь функцию, которая создает L и R. Это же так мерзко, господи. Она принимает на вход VL, VR. Значит, давайте считать, что push надо пускать только в детей. Вот давайте так считать. Нет, давайте так. Push надо пускать и в нас, и в детей. Вот так поступим. Нет, push только в детей. Все. Я так решил. Хорошо, тогда я хочу сказать, что если неверно, что L, надо создать нового ребенка. Давайте, во-первых, сделаем st пустой. Значит, L равно null, R равно null, K равно 0. B, кстати, давайте сделаем минус m для удобства. PK. Нет, давайте так сделаем. B это минус m, K это тоже 0, и pushback это 0. Pushb. Push вообще не нужен, пока мы не создали детей. Итак, если у нас не было ребенка, то мы создаем новую вершину и ей присваиваем всю хрень. K у нее становится равным нашему K.
b становится нашему b. Больше ничего не нужно. Логично, r это new st, и r k это k, и r b это b. Все, это мы делаем childrens'ов. Значит, в каких случаях нужно создать childrens'ов? Нужно их создать, если они нам нужны. В каком случае они нам нужны? Они нам нужны, если... Давайте, во-первых, иногда мы просто выходим из отрезка. Если SL хотя бы VR или VL хотя бы SR, то просто return, потому что нам не нужно ничего прибавлять. Дальше, если SL хотя бы значит, если отрезок содержит нас, то нужно просто добавить все в push. Да, то есть k плюс равно fk, b плюс равно fb, push k плюс равно fk. Давайте еще обнулим пуши тут. В всякий случай. pk равно 0, pb равно 0. pb плюс равно fp. Хорошо, это мы сделали. Но еще надо сделать else. Давайте тут сделаем return. Значит, если нам плохо, то мы не справились. Просто надо сначала создать make childrens'ов, потом сделать push. Давайте даже наоборот, потому что мы так будем тратить время. Сначала push, потом make. Это сначала push, потом make children. Значит, как работает push? Значит, если, опять же, существует L только, мы делаем следующее. Мы L говорим, что B плюс равно push B, L K плюс равно PK, L PP плюс равно PB, L PK плюс равно PK. И то же самое с R. Какую же я закапываюсь, какие гадости. Ну и дальше PK равно 0, PB равно 0. Это у нас push процедура. Что-то все это попахивает чем-то недобрым, ребята. Ну ладно. Это все попахивает супер недобрым чем-то. Да, это будет типа... Давайте посчитаем вообще. 2 на 10 пятый. Еще умножить на логарифм 10 в 9, то есть на тридцатник. Да, то есть это будет 6 на 10 шестой. Еще надо умножить на 6 у нас, потому что хранится 6 лонгов. Итого 36 на 10 шестой. Еще надо умножить на 8. И это уже вылезло. Это уже вылезло за пределы все. То есть, во-первых, мне нужна 32-битная система, судя по всему. Это вообще капец. Я просто сейчас
Я просто сейчас офигеваю со всего этого дела. Давайте, ладно, int k и pk. Их хватит интовых. Еще раз, нам нужно срочно сдать бэшку. Правильно? Правильно. Так, давайте еще раз я подумаю. Понял. Я идиот, во-первых. Меня интересуют только те точки, в которых вообще возможно затопление. Что меня интересует? Меня интересуют только те точки, в которых возможно затопление. Фу, в которых, короче, те экстремумы быты. Икситы меня только интересуют. Меня другие точки вообще не интересуют. Да, у меня есть точки икситы. Несколько штук. Меня интересуют только они. Больше меня ничего не интересует. Хорошо, значит, первый шаг – это вот для этих точек все посчитать. Более того, это даже реально, это не обязательно делать теорему отрезков отвратительным, который я сейчас строю. Так вот. Меня интересуют только вот эти точки пытые. Хорошо. Посчитаю в них функцию. А что дальше мне надо сделать? Дальше мне нужно научиться считать минимум на отрезке. Давайте подумаем, что вообще происходит. Спокойно. Сейчас все будет. Значит, дальше я прибавляю к этому всему делу x и вычитаю x. Значит, прибавляю x для вот таких штук, вычитаю x для вот таких штук. Получается три фигни странных. Дальше мне нужно научиться считать минимум просто на каких-то отрезках. Мне просто нужно научиться считать или максимумы. Максимумы. Мне нужно научиться считать максимумы на каких-то отрезках. Это не шибко-то и сложно. Это не шибко-то и сложно. Так, давайте. Значит, дерево отрезков идет нахрен. Так.
Значит, что мы делаем? Мы считываем иксы и пешки. Давайте сделаем set int of иксы. Считали иксы. Дальше. Давайте даже сделаем мапу. Значит, перебираем все иксы и говорим, что xs Хорошо, вот так сделаем. Дальше, допустим, мы вот так сделаем. Вот так сделаем. Хорошо, мы нашли все координаты. Мы нашли все координаты этих иксов. Что мы дальше должны делать? Мы дальше должны вот эту странную функцию считать, собственно. Как бы это сделать? Это сделать очень просто. Нужно отсортировать все события. Нужно отсортировать все события. Значит, давайте сделаем события. Значит, P и I. У нас есть 3 типов. Значит, во-первых, у нас есть некоторая линейная функция. У нас есть 3 типа событий. Значит, во-первых, у нас появилась вот такой склон. Во-вторых, у нас появился некоторый иксик, который хотелось бы обработать. И во-вторых, у нас появился негативный склон, отрицательный. Погнали, надо просто их всех обработать. Значит, события у нас, давайте events назовем. Значит, во-первых, нужно для каждого икса пихнуть по ивенту. То есть event.inplaceback, что pr.x и 0. Хорошо. Это еще не все. Еще нужно для каждой из вот этих фигней
впихнуть событие. Значит, как у нас выглядит событие? Значит, во-первых, в точке xit минус p у нас меняется производная. Как она меняется? Значит, если мы берем вот эту точку, в ней производная стала на 1 больше. Все верно. Дальше в этой точке производная стала на 2 меньше. И, наконец, в этой точке производная снова стала на 1 больше. Вот так у нас устроена жизнь. Давайте вот, собственно, это и будет. Нет, не давайте. Я все правильно сделал. Хорошо, дальше мы сортируем все события. И мы хотим теперь все посчитать. Давайте этим займемся замечательным делом. Как бы так сделать? У нас есть VL, не знаю, G давайте обозначим. И мы сейчас будем в G пихать ответы. Значит, если pr.y равно нулю, то что мы делаем? Надо просто в G пушбэкнуть k на pr.x плюс b. Что делать иначе? Иначе нам нужно поменять нашу линейную функцию. Как нам нужно ее поменять? Представьте себе, что у вас, начиная с вот этого момента, добавляется вот такая линейная функция. Да? То есть, начиная с момента x, добавляется просто y. То есть, на самом деле, вам прибавили функцию. То есть, получилось k плюс равно то вот большое k. Да? А как поменялось b? Надо посмотреть, чему оно равно вот в этой точке. В этой точке оно равно минус kx. Да, то есть мы говорим, что k плюс равно p.y, а b минус равно p.x умножить на LL p.y. Вот так как-нибудь. Все. Мы теперь посчитали значение этой функции во всех точках. Что мы дальше должны сделать? Дальше мы должны посчитать еще две функции. Как мы их посчитаем? Значит, g1 это будет g плюс f от x равно x. То есть g первое от и это плюс равно попросту xx и t, я так понимаю. g2i минус равно xx и t. После этого мы должны построить 3 дерева отрезков. У меня вообще есть время еще, или я проиграл контест? 31 минута еще есть. Нам нужно дерево отрезков на максимум.
Давайте как-нибудь хранить. Значит, как это делать? Значит, мы берем st. Мы говорим, что заполни, пожалуйста, вершину 0 от 0 до n. Значит, во-первых, так сделаем. n, получается, размер SG от G, а m размера SZ от G на 4, видимо. Значит, заполни, пожалуйста, G-шками. Давайте. Погнали. Значит, если во-первых, если vr минус vl равно единице, то мы просто говорим, что m v равно g vl. А иначе мы заполняем 2 на v плюс 1 от vl до vl плюс vr пополам. Заполняем 2 на v плюс 2 vl плюс vr пополам до vr. И говорим, что g vt равно максимуму из g2 на v плюс 1 g2 на v плюс 2. Все, это мы заполнили. Дальше теперь надо найти максимум на отрезке. Это делается вот так. Значит, мы просто вызываем mx от 0,0n SL SR. Как это делается? Тоже легко. Значит, если SL не больше, чем... Если SL хотя бы VR или VL хотя бы SR, то надо вернуть вот это. Значит, если SL не больше, чем VL и SR хотя бы VR, то надо вернуть M в этой. Иначе нужно вернуть максимум из mx. Давайте так сделаем, как всегда. Значит, mx 2 на v плюс 1 vl SLSR и mx 2 на v плюс 2 med_vr SLSR. Очаровательно просто. Просто очаровательно. Погнали дальше. У нас еще есть время. 26 минут еще есть. Так, мы построили 3 дерева отрезков. Дальше нужно просто для каждого чувака найти ответ.
Давайте разберемся, что надо сделать. Так, у нас есть некоторая функция. Что нужно сделать? Нужно взять наш x-итый, наш p-итый. И что сделать? Вычесть вот эту штуку из нашей функции. И проверить, верно ли, что ответ не больше, чем 0 стал. Как это делать? Значит, во-первых, нужно взять максимум от минус бесконечности до x-итого минус p-итого в g. Во-вторых, нужно вычесть линейную функцию. Это у нас g2. И тут нужно найти от x-итого минус p-итого до x-итого максимум. Дальше нужно найти от x-итого до x-итого плюс p-итого в g3. Нет, не g3, а в g1. Конечно, от x-итого плюс p-итого до плюс бесконечности в g. Вот из них надо взять максимум. Давайте напишем функцию, которая это делает. Давайте не будем писать функцию, мне лень. Так, приступим к тяжелому нашему труду. Значит, для начала нужно разобраться, что же это такое за место. Да? У нас есть вот некоторые индексы. Нужно найти тот индекс, который не больше, чем вот эта точка. Да, нам нужен индекс, который не больше, чем вот эта точка. Для этого нужно взять тот индекс, который строго больше, чем эта точка, и вычесть 1. Погнали. Как найти тот, который строго больше, чем эта точка? Значит, давайте это назовем... Наоборот, я хочу тот, который строго больше, чем эта точка. Назовем его i1. Хорошо. Как это сделать? Я беру авто i1. Здесь это же 2e18. Значит, авто... Давайте IT1. Это я беру. Значит, я хочу найти первое положение, которое строго больше, чем Давайте я даже не так буду делать, а буду перебирать в тупую xp. Тогда я просто беру pr.x минус pr.y.
Вот. Я говорю, что RLANS это s. Найти максимум на отрезке от 0 до IT1. Ну, давайте int i1 равно it1 минус s.begin. До i1. Дальше. Авто it2 это upperbound такой. Ну и, собственно, снова и2 это it2 минус xs begin. Я дальше говорю, что авто... Нет, не авто. ans равно максимум из анса smx. Давайте даже так сделаю. ans1 равен этому. ans2 равен s.mx. Не s, а s2.mx. От i1 до i2. Дальше it3 уже до суммы. И3 это it3 этот и ans3. ts1 max от x2 до x3. ans4 равно s1.mx от i3 до конца. После чего я говорю, что если ans1 целый не больше, чем 0, и ans2 не больше, чем 0, и ans3 не больше, чем 0, и ans4 не больше, чем 0, то выведите, пожалуйста, что его не затопит. А не затопит, это означает, что единичку. А иначе выведи 0. Все. Но я уже вижу, что ответ абсолютно неверный. Давайте проверим что-нибудь. Для начала я хочу вот это проверить. Я хочу проверить, что у меня функция g правильно посчиталась. Иксы. Значит, иксы у меня получились 1, 3, 5. И это неудивительно. Потому что вот 1, 3, 5. Значит, точки 1 должно быть 8. Я сразу вычел 6. Так что должно быть 2. И там действительно 2. Точки 3 должно быть 4, потом снова 2. Да, 2, 4, 2. Дальше я прибавил к ним x и вычел x. Давайте подумаем. Значит, если я прибавлю x, должно получиться 3, 7, 7. А в G2 должно получиться наоборот. 1, 1, минус 3. Да. Дальше строю на них деревья отрезков на максимум. И что меня интересует? Меня интересует, почему получилось в последнем случае не то, что я ожидал. Хорошо, вот мне, допустим, PR равно 3, 4. А значит, я с центром в 3 вычитаю 4. Я хочу понять, что получится
Ну, действительно получится не больше, чем 6. То есть реально удастся избежать затопления в таком случае. Давайте посмотрим на ансвера. Ансвер этот получился отрицательным. А, вот этот ансвер получился единицей. Какой ансвер? Это я в S2 нашел максимум от 0 до 2. Спрашивается, какой фиг от 0 до 2-то? Чему равен pr.x? Он равен тройке. То есть я решил сразу, что и в этой точке, и в этой точке у меня она вот такая. Ну, действительно, это верно. И меня интересует здесь... Я понял. Я не прав. Надо было исправить. Как исправить? То есть на самом деле нужно прибавить к этой функции. Допустим, я вычел вот, да, вот такую функцию от четверочки. Я, когда ее вычитал, я должен был вычесть единицу, а я вычел 0. Как бы не запутаться, давайте вот такую маленькую функцию. Да, я вычел на самом деле... Давайте вот в этой точке, что я вычел. Я в этой точке вычел p и t. Я в этой точке вычел x и t. Я должен был вычесть p и t. Означает, что я должен назад прибавить. Да, я вычел x и t, значит, надо снова прибавить x и t, а вместо вычесть p и t. Здесь наоборот, надо взять минус pr.x и плюс pr.y. Вроде так. Должно стать 0,01. Полная чушь все равно произошла. Так, это все еще очень отрицательное. ans2 стал нулем. ans3 стал восьмеркой внезапно. А это еще с какого перепугу произошло? А, видимо, тут надо все еще минус prx. 0,01, 0,1, 0,0. Вот в последней функции вообще все неправильно. Ну, короче, много чего неправильно. Твою мать. 13 минут еще осталось. То есть вообще не до шуток уже скоро будет. Давайте разберемся с этим последним примером идиотским. Этот, видимо. Так. Я даже не знаю, проверять ли меня вот то, что здесь произошло. Блин, как же мало времени. Так. Значит, давайте разберемся вот чисто с 6-12. Вот, типа, что произошло. Чисто с 6-12 разбираемся и все, быстро. Значит, вот, ans 4 стала, оказалась девяткой почему-то. А должно ли быть по-другому? А чем равно и3? Пятеркой, а x 6. То есть просто в последней точке почему-то гигантское значение оказалось. Ну, там оказалось вообще минус 3.
Yes. Так просто? Это 140 место? Что произошло с задачей Е вообще? 138 человек стало. Ребят, это просто нечестно. Ну что я должен сделать, блин? Orange Juice 9. Давайте ее прочитаем. Ребят, я очень расстроен. Это просто капец. То есть все сдали Ешку. Очевидно, что ее скопировали из какого-то архива китайского. То есть мы можем двигаться внутри нашей столбца или внутри нашей строки. Да. Мы можем двигаться внутри нашего столбца или внутри нашей строки. Прыгать. И как мы прыгаем? Значит, если мы переместились... Значит, Алиса вообще хочет минимизировать ответ.
Хорошо, давайте пока представим себе, что у нас есть только строки. Если у нас есть только строки, тогда ответьте типа медиана. Правильно? Если у нас есть только строки, то ответ медиана. Может, просто сумму двух медиан надо взять? Может, ответ сумма двух медиан реально? Давайте попробуем написать.
А, я понял. Ну, там, конечно, полная чушь, но пофигу. Конечно, на первом тесте не заработает. Не, на первом тесте заработало. Ну, на втором тесте не заработало. Ну, и как вы видите, мои друзья, те, кто у меня в друзьях, это приличные люди. Если я говорю, он, видимо, где-то видел, либо он решил, и он просто ее стал. Но, блин, вот что происходит в таблице, я вообще не понимаю, откуда эта куча ешек. Вы понимаете, что это вообще какой-то капец? Откуда скопировал этот человек, который сдал ее в первые 5 секунд? Честно, я просто ненавижу такие ситуации, когда просто задачу Е последнюю сдают за 3 минуты, 6 минут, просто потому что она где-то была. Это отвратительная работа тех, кто подготавливал раунд тогда. Это отвратительная работа тех, кто подготавливал раунд. Что-то кайф еще и завис. Какие-то фиолетовые, блин, сдали ешку. Это просто бред. Ну, я считаю, что заслуженный минус получил этот контест. А за тестер, блин. Вот это вообще идиотские комментарии. Вот это вот означает реально то, что задача просто уже была где-то. Это назойливое совпадение произошло. Ну, очевидно, что раунд надо делать не рейтинговым. Очевидно, что надо раунд делать не рейтинговым, это ненормально, что задача просто известна. Кому-то известно, кому-то, блин, неизвестно. Что это за бред? Что это за бред? Просто полная кал. Я не понимаю вообще, что за хрень.
Я на самом деле сегодня очень хорошо выступил в контесте. Вот эти 3 задачи я решил, во-первых, быстро, во-вторых, они сами по себе не такие уж и простые. Это тяжелые задачи Б и С. Задача Б вообще очень техничная для Бшки. И идея в ней тоже присутствует. И вы мне говорите, что в идею просто копируют ешку из какого-то места. Не хоть одинаковое решение, интересно. Хрен его знает вообще. Нет, у них разные решения. Они, значит, скопировали. Может, они сами решили когда-то. А ну вот видите. Какой-то вообще чел случайный. Какой-то легендарный гроссмейстер просто решил эту задачу когда-то. Просто задача была. Ну, замечательный контест. Смотрите, видите, среди этих тестеров нет ни одного легендарного. То есть, вот блин, это позорище. Тестеры не справились со своей задачей, проблем-сеттеры. Видимо, они подготовили задачу, но не в курсе, что эта задача, блин, была. Ну, я боюсь, что... То есть, несмотря на то, что в идеале, конечно, то, что мне бы хотелось, это чтобы просто задачу Е удалили, а потом сделали его рейтинговым. Но я допишу, несмотря на то, что все уже написали по поводу задачи Е. Давайте это сруем.
Китайский раунд, блин, сделали. Ну да, китайский раунд сделали, еще и китайцы его хорошо порешали. Гран-при в ByteDance, блин. Давайте посмотрим, как решается задача в это. Поиск по ответу двоичный. Мы делаем двудольный граф, в котором есть левые и правые чуваки. Мы перемещаем фишку влево-вправо и хотим понять, кто выиграет. Говорят, что если левая фишка мы хотим, чтобы фишка оказалась Значит, еще раз. Первый игрок выигрывает тогда, когда изначальная фишка находится во всех совершенных просочетаниях. Короче, мне лень разбираться. Нет, давайте, ладно, уж разберемся. Еще какая-то геометрия после этого начинается. Ладно, это на самом деле очень интересно, что реально эта задача очень известна у китайцев, но ее не знают русские. Еще раз. Мы хотим, чтобы фишка в конце концов оказалась справа. Изначально она слева. Значит, мы говорим, что фишка должна лежать во всех совершенных просочетаниях. Значит, допустим, что она лежит во всех совершенных просочетаниях. Тогда можно фишку сделать направо. Мы просто будем идти по совершенному просчитанию каждый раз. Допустим, мы проиграли. Найдем, где просочетание и вторая хрень пересеклись. И сменим шарманку. Это просто непонятно, как вообще может не работать максимум матчинг. Ладно, ребят, извините, но я уже не могу. Я устал.
И, как говорил Журавль в Кунг-фу Панде, немножко разочарован. Ну, в целом бывает и такое, конечно. В целом бывает и такое, конечно. Надо быть к этому готовым. Надо быть к этому готовым. Ну, что поделать? Ну, сдало 140 человек Ешку, но 171 человек сдал Ешку, блин. Интересно, это я 100 на 159-м? Значит, типа... А, я понял, там были китайцы, которые вообще ни хрена не решили, только одну задачу. Этот чел... То есть я даже обогнал некоторых с Ешкой. Ну какой в этом смысл, как говорится? Мне вот реально интересно, а скольким людям я проиграл, у которых нет Ешки? Сколько честных работяг? Вот на этом экране, например, я вижу 18 человек, которые меня обогнали. А тут уже сложно считать. Тут уже видите, что началось. Тут все еще есть супербыстрая сдача 3 задач. У меня она была вообще не супербыстрая. Кевин Сан не решил, допустим, ни хрена Ешку. Короче, если раунд сделают рейтингом, то это же полный позор. Кто лучше всего выступил, не решив Ешку? Я понимаю, что, конечно, все гении решили Ешку. Ну вот ладно, вот Джангли. Смотрите, он минус 140, хотя он решил за ту дэшку, которая вот тоже сложная очень. $353 Серега. Нет, давайте, ладно. Ну это, кстати, вот этот человек, я просто его супер уважаю. То, что он не решил Ешку, но он так высоко, это означает, что он просто эксперт. Эксперт синий. Гроссмейстер Гроссмейстерович. Вот, лучше всего выступил умник. Без Ешки. Как вы понимаете, ну, это просто позор, короче. Это просто позор. О, судя по тому, что у меня 119 рейтинга, меня уже залайкали. О. Еще задача 11 может быть найдена в интернете, но это... Все, все. Порастраивался и достаточно. Порастраивался достаточно. Кстати, вот это не согласен. Мне понравились условия, они были хорошие, они были ясные. Единственное, что заруинило раунд, это просто задача Е, которую знают все китайцы. Это единственное, вообще единственное, что испортило раунд. В остальном это просто прекрасно. То есть это были, ну, действительно сложный. Ну, может, техничный. Но, в принципе, мне понравилось решать. То есть было что-то прикольное в этом. А вот такая ешка все заруинила. Спасибо, блин, за фаст-туториал по задаче Е. Но только некоторые с ним познакомились еще до конца контеста. Все, ребят, спасибо за внимание, кто это посмотрел. Не знаю, хочу придумать вам мораль. Поражение – это иногда победа.